Здрасте, наши дорогие ребятушки! Мы рады приветствовать вас на нашем канале БК ТВ. Вот и настал тот самый долгожданный день, которого мы так ждали. И мы нашими наставниками решили встретить их очень гостеприимно и уютно. Итак, давайте понаблюдаем. Ваше сердце слезет. Ты рада, что ты приехала в лагерь? Тебе понравилось, как встретили вас наши сотрудники? Да. Настроение каково? Внучок, привет! Привет! Привет. Чё, как в лагере? Работали легко. А ну-ка, ты чего грустная сидишь? Какие эмоции ты испытал, когда увидел детей? Ну как какие? Конечно же, я очень рад. Я рад, что они приехали, мы их ждали. Они все такие разные, там кто-то кудрявый, кто-то волосатенький, кто-то лысенький. Мы их ждем, хотим веселиться с ними в этом лагере. Будем купаться, играться, прыгать на батуте, играть в игры. Будут для них задания. Мы будем их мучить здесь, кусать. Будем их тоже, будем с ними делать всякие вещи, которые им будут нравиться, не нравиться, но мы будем с ними играться. Им это понравится. Все, Ура! давайте, пока. Доченька, здравствуй. Здрасте. Мы ведем репортаж на канал Бабули Красотули. Сатули! Так вот, и сегодня мы хотим задать вам пару вопросов. Вы готовы ответить? Да? Ну, первый вопрос. Знаете ли вы вообще об этом канале? Да. И как вам? Да. Вот вы поехали в лагерь, вы работаете поваром. Да. Вам нравится это служение? Да. И почему вы выбрали именно эту работу? Спасибо вам большое. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всего вам доброго. До свидания.